Вот здесь разжигаем костер. Костерчик наш. О, уже дым пошел. Разжигаем костерчик. Ух, вот это да. Оу. Нормально костерчик пошел. Это вы вообще без выходных работаете, да? Да. Ну катись. Воу, давай разжигай. Ох, пошел. Тяжело? Вот это костерчик. Вот это разжегся. Нормально. Нет, дым прям в глаза попал. Вот левой рукой сложно махать, если ты правша. А если левша, то правой сложно. Типа такие деманты себя не... Я походу... Вот такой костер у нас. Ты зачем снимаешь?